Здравствуйте, дорогие подписчики. Наконец-то мы вырвались на рыбалку. Взяли с собой 3 капуги. Ну, попробуем нашу удачу. Так, Максим? Да. Сейчас поставим тут. О, яка тут глубина. Нормалек. Нормально. Вот так. Глубина тут нормально. Так. Одну тут, вторую давай сюда. Сейчас пока размотаем. Так, яка тут? Опа. Все. Трошки пришло, не хватает, но стоит. Ямки тут у нас готовые. Были хлопцы, пробовали на живца и поехали. Ничего не ловили. Так. А тут нам камыш нужен. Палочку возьмем. Вместо поплавка. Вот так. Сейчас меньше трошки. О, як удочка стоит. Отлично. Ну и будем так. Пусто. Пусто.
Постоим еще трохи. Будем собираться. Сегодня немає клёва. Так что, ой, все рыбаки пішли додому. О, одна трава. Сейчас трошки почистим. Да, сегодня рыбалка не удалось. Так. Ого. Так самая трава. Ну что, всем хорошего дня. С вас лайки. Хорошего просмотра. И на это сегодня мы закругляем. Когда будет, приедем еще раз.